Блин. Твою мать, а? Какие изменения произошли? Мне кажется, их столько. Вот она была не обосниться. Мама, я права. Блядь. Ёп! Пиздец. Ебать он овца. Ебать он овца. Блять, и мы тоже. И мы тоже. Ёбана в рот! لو ده صوت طلع منها. Им будет мешать сотрудниками, потому что если мы говорим, власть говорит иностранцам. Твою мать! Папа вроде... Ой, блин. Блять. Долбоёб, что ли, блядь?